Так, всем привет! Нахожусь на квартире, которую делаем по дизайн-проекту по нашему. Квартира двухкомнатная является, находится в ЖК Неопластике. Общая площадь 80 квадратных метров. Сделано с нуля под ключ. На данном моменте у нас отшпаклеваны уже все стены. Сделаны также натяжные потолки, установлены. Без светильников пока не заморачиваюсь, потому что еще стены будем красить. Ведем подготовку к покраске, соответственно, завтра уже начинаем красить всю квартиру. Сделали добротную электрику, заменили всю старую проводку, которая была в квартире, поставили полностью новое. Такой вот у нас электрощит получился. Сверху будет установлен также слаботочный щит, где будут прятаться все блоки питания, также интернет, ТВ. Все будет монтироваться в том дальнем щите. Здесь такая вот закладная в потолке сделали, для того, чтобы здесь будет у нас шкаф. Это зона гардероба, соответственно, здесь будет такой небольшая гардеробная, щит прячется в ней же, потому что, в принципе, не нужно его каждый день смотреть. Самого счетчика здесь нет, соответственно, мы его спрятали. Заменили также входную дверь, здесь у нас находится зеркало, просто сейчас запечатано все. Снизу у нас идет теплый пол и плитка, просто вот заклеили пока временно. В коридор мы попадаем сразу же по правую руку от нас это комната, спальня получается. На одной стенке здесь сделали вот эту вот шумоизоляцию, чтобы просто не слышать соседей, так как это соседняя стенка. Ее обешумили, в дальнейшем, чтобы соседи нам не мешали спать. Такой вот вид из окна. Вообще жилой комплекс интересный, строятся небольшие четырехэтажные дома. Их полно здесь, вот они выше 4 этажей я еще тут не видел. Такой вот блок у нас с розетками, выключателями, соответственно, здесь даже HDMI кабель есть, который будет питать у нас телевизор, подключается к Алисе напрямую. Для блока кондиционера вывели себе уже трубы, сделали закарнизную нишу. В этой комнате будет поклеены обои, стены прошли просто грубой смесью, отшлифовали, но опять же можно посмотреть вот качество шлифовки, довольно-таки качественное. Так, давайте пройдем дальше. Здесь у нас такой вот туалет будет, здесь опять же зона хранения, здесь будет по левую руку наш шкафчик стоять. Здесь такой вот люк, который прячет у нас все коммуникации. Сейчас откроем его. Тут стоит у нас защита от протечек воды, фильтра, коллекторная система. Датчики, если вот посмотреть, идет с антенкой, соответственно, у нас беспроводные датчики, 2 с проводом, а остальные все используются по всей квартире беспроводные. Это вот такая вот надежная защита от протечки, если вдруг где-то что-то потекет, данные краны просто перекроются и вода дальше не пойдет. Также установили здесь проточный водонагреватель на 3 киловатта, Electrolux. Должно, в принципе, хватить на всю. Если вдруг отключит воду, здесь будет довольно-таки хорошо. Можно будет просто запитаться от него и пользоваться горячей водой. Люк такой огромнейший, просто используется здесь 1,20 м и 60 м, потому что у нас там много чего надо было спрятать. Соответственно, купили не под заказ сделали, а именно вот с магазина. Купили магазины такой вот люк, практика. В принципе, если его поднастроить, очень-очень хорошая штука. Весь керамогранит запиливаю под 45 градусов вручную. Так вот это выглядит. Так, и отсюда мы еще попадаем в саму ванну. Здесь у нас такая вот столешница с акрила, получается, ее отлили с искусственного камня. И соответственно, к ней уже раковина подсоединена. Снизу должны быть у нас всякие тумбочки, соответственно, это все будет закрыто. Здесь будут просто открываться шкафчики различные. Так, натяжной потолок здесь установлен. Такие вот интересные светильники. С левой стороны, вот такую вот коллекцию уже на одной квартире использовали. Если посмотрите мои предыдущие ролики, мы уже делали, укладывали такую плитку. Просто там был чуть-чуть по-другому формат. Здесь вот она смотрится намного круче, конечно. Такая вот у нас капелька будет ванна здесь установлена, сейчас еще не поставили ее, ребята, но вот на днях уже будем выставлять. Квартиру покажу полностью, как она будет готова. Если кому интересно, ставьте лайк, отметьте комментарием, обязательно покажу. Здесь такая вот вставочка у нас идет по дереву, плитка по дереву. Очень хорошо перекликается вот с этими вот светильниками, дерево с деревом. И здесь у нас вот такой вот огромный люк для стиральной машинки. Морда стиральной машинки будет именно отсюда выходить, и можно ей будет пользоваться с ванной комнаты, закидывать. Опять же, чтобы не съедать пространство, не увеличить высоту вот этой тумбы, в принципе, можно было бы, загнать ее под эту тумбочку, но пришлось бы когда увеличить на 10 сантиметров, и уже пользоваться этой раковиной было бы не очень удобно. 2 розетки здесь также установлены будут, чтобы можно было там поставить электрощетку,
бритву, еще что-либо. Вот он люк, который идет в ванную комнату. Здесь будет стоять вот так вот стиральная машинка. Мы ее можем отсюда вытащить, отремонтировать и обратно поставить. Очень-очень удобно. А здесь у нас гардеробная, где будут здесь стеллажи всякие различные для обуви, для одежды. Так, ну и давайте пройдем кухню-гостиную. Здесь была вот такая до этого перегородка. Так вот перегораживала. И здесь был вход в комнату. Ну, решили объединить, так как все-таки делаем квартиру для семейной пары. Взрослые уже, муж и жена живут вдвоем. Решили, что отдельная комната не надо. Зато пространство кухни-гостиной действительно она более так интересно, удобно. Зона кухни будет располагаться по этой стенке. Вывели здесь подрозетники под различные микроволновки, кофемашины. Соответственно, вода у нас приходит вот там будет стоять раковина. И здесь вот под электроплиту вывод. Здесь вот вывод для вытяжки и вот этот вывод для подсветки. Два окошка сейчас закрыли, ребята. Здесь также вот сообщение с Алисой, которая из той комнаты. Соответственно, вот HDMI провод, который будет сообщаться с той комнаты, можно будет подключить. Здесь у нас идет такая вот трубочка, через которую можно будет просовывать этот провод к телевизору. Так, ну и балкон, соответственно, тоже утеплили, заменили холодное остекление на теплое остекление. Здесь будет такая вот небольшая столешница в дальнейшем. А здесь получился балкон, присоединенный к квартире. На всякий случай уложили здесь теплый пол, чтобы у нас конденсат не собирался по окнам, можно будет прогревать это все. Такой вот шикарнейший вид из окна. Пока еще тут все не застроилось, пока зелень, просторно, светло. Соседние дома. Но смотрятся они действительно красиво. Площадочки какие здесь огорожены. Ну, все так очень-очень даже хорошо. Ребят, если понравилась квартира, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Если заинтересовал именно этой квартирой, хотелось бы увидеть и продолжение, как она будет после того, как мы воплотим ее полностью в жизнь. Покрасим стены, уложим паркет, обставим мебелью. Дайте, пожалуйста, комментарий, я обязательно сниму об этой квартире уже полноценный ролик, после того, как сюда заедут уже наши заказчики. Может, даже возьмем комментарии у самих заказчиков, как им понравилась или нет работа наша. Ну и все, ребят, на этом все. До новых встреч. Всем пока-пока.